уже с детства как бы грезил о сцене. Наш курс был для Нерюнгринского театра. Ну, какой из меня Гамлет, я думал. Когда-нибудь моя фотография будет висеть здесь, сказал. Артист пришел. Ну давай, спой нам песню. Андрей Савич для меня это глыба. Огромное спасибо Сергею Потапову, который доверил главные роли своих спектаклей. По идее, это для меня, я хотел стать режиссером. Он уже начался. С 20-го года, мне кажется. Мистика была. Семья для меня очень самое важное, самое главное для меня. Практически уже забываем, что такое сцена. Мы делаем якутское кино. Я родом из Татинского улуса, село Черкёх. Я с детства, у нас был самодеятельный кружок театральный. И там учитель был у нас Матрёна Николаевна Вырдылина. И она нас преподавала. Я с 5 класса там был. И в детстве мне рассказывают, когда мне было 6-7 лет, я был тамадой на праздниках. Уже с детства грезил о сцене. Вот. И после этого мне понравилась эта идея. Не то чтобы идея, а вот это театральное чувство какое-то. Вот эта самобытность какая-то была. И мы ставили якутских классиков в этом самодеятельном кружке. Преподаватель нам очень она окончила колледж культуры, она была режиссером, и она очень она не говорила то, что мне главное, чтобы вы не стали актерами, какими-то большими, а просто, чтобы излагались по-якутски свое мнение, чтобы вы говорили, могли с людьми говорить наравне, чтобы у вас был богатый якутский язык. Вот она хотела вот этого. И после этого, где-то в 98 году, когда я был маленький, мне сказали то, что вот есть Шепкинское училище, которое там, тогда набор был, 5-й, что ли. И я стал грезить, оказывается, есть там, этому учат, оказывается. Есть институты, есть училища в Москве, во Владивостоке. Вот и начал думать, когда я в 2002 закончил школу, и после этого набора не было. Уже шепкинцы уже выпустились и уже здесь начали работать. А в это время открылся Арктический государственный институт культуры и искусств. И я туда поступил, на курс Эдварда Степановича Купшиса. Наш курс был для Нерюнгринского театра. Я думал о Владивостоке, думал, что туда, что ли, поступить одному. И нас 4 было, моих друзей. Вот с этой самодеятельного кружка мы хотели стать актерами, мечтали об этом. После этого я один поступил в институт. И доучился с 2002 до 2007 года. Мы окончили 11 ребят в этом институте. У нас смешанная группа была, якутско-русская группа, потому что мы должны были быть кукольниками. И поэтому в Нерюнгринском театре там 2 труппы, русский и якутский. И у нас якутская группа была 6 человек, что ли. Вот. Поступало 20 человек. Вначале у нас было где-то 20 человек, после этого все начали уходить, и нас закончило 11 человек.
Я не думал о том, что главные роли будут. Я не мечтал о Гамлете. Какой из меня Гамлет, я думал. И поэтому мне главное, чтобы было работать в театре, в Саха-театре, да. Саха-театр это для меня было мечтой. Мы проводили экскурсию в Саха-театре, где-то в 11 либо в 10 классе были. В 10 классе были, и я однокласснику сказал, Саха-театр, и там фотографии же висят. Я нечаянно, детская какая-то мечта, и я сказал однокласснику, вот когда-нибудь моя фотография будет висеть здесь, сказал. И после этого мы забыли об этом, и я еще в студенчестве же начал работать в театре. Где-то в 4 курсе уже меня взяли на работу. И после этого где-то на встрече одноклассников, мой одноклассник сказал об этом, напомнил об этом. Я подумал, как я замахнулся тогда. И после этого мне главное, чтобы я был на сцене. А не главное то, чтобы там главные роли были. Конечно, были мечты о том, что сыграть главные роли, да. А есть же такая поговорка, то что нет маленьких ролей, есть маленькие актеры. И после этого я думал об этом. И хоть бы какая-нибудь маленькая роль, но я должен это сделать. И есть такие талантливые люди, которые выходят на сцену, раз делают роль. А я не такой уж сильно талантливый, мне приходится работать над этим. И я должен думать о роли, либо как-то делать эту роль, либо я в основном стараюсь роль олицетворять своим опытом, пытаюсь это делать. И я не знаю, что получается, не получается, но в основном я выхожу из опыта, который мне дали учителя, и который я в основном взял из деревни, из своего села, И у меня в селе Черкех там такие образы хорошие, и оттуда можно черпать и черпать, конечно. Без собственного багажа нельзя делать роль. Взять и защелк сделать. Есть такие актеры, которые делают очень талантливые, которые выходят и одним взглядом делают весь свой образ. Иногда пользуюсь, иногда приходится, потому что ты же должен зрителя обманывать, по идее. Театр это же большой обман, и кино то же самое, по сути. Кто поверит в то, что взял этот пенопласт, да, и он становится камнем. И зритель этому верит. И зритель должен поверить в то, что это камень, который упал на землю. Либо этот богатырь поднял этот камень, да. И поэтому очень в жизни иногда очень помогает эта актерская работа. Становится неловко, потому что артист пришел, давай, спой нам песню или сыграй нам спектакль, да. Иногда на праздниках у людей есть такое ощущение, то, что если артист, то должен бегать, прыгать, должен стихи читать налево-направо, песни петь налево-направо. Мы же тоже люди. Я же не буду говорить, сантехнику, да, подойти и говорить, ты же сантехник, давай-ка сделай мне тут
сантехнические какие-нибудь штуки. Расскажи-ка мне какие-нибудь... ну да, у нас работа такая, чтобы на публику работать, да. Ну, приходится делать что-нибудь, показывать, петь, если... Ну, я даже вот... Когда-то мне Золотухин, мне понравилось, как он говорил. Главное, актер, да, профессиональный актер, да, допустим, он говорил, то, что я буду даже плохо читать, чем вы, когда будет первая читка пьесы. Я буду плохо выговаривать слова, говорит. И после этого, через некоторое время, когда я понял свою роль, когда я понял то, что написано на этом тексте, я буду лучше вас, он говорит. И поэтому здесь мне приходится думать то, что актер же должен понять сперва, что он должен делать. И после этого делать какие-то вещи. Да? Есть моменты, когда приходится импровизировать, да? Импровизация такая, понятие. И поэтому надо... Даже это не значит то, что если он сразу не сделал, либо он сразу не спел, либо он не может что-то сделать, актер – это плохой актер. Это не значит этого, то, что если он не поет, там, либо он миниатюры не делает, да, это неплохой актер, это каждого разный. У каждого актерства, у каждого талант отдельный. Он даже будет плохо петь, он будет плохо читать стихи, но он будет в другом ракурсе будет хорош. Понимаете? Когда мы делали спектакль «Хлестаков», и я через себя пытался делать этого героя. Я смотрел, и великие актеры играли вот эту роль. Великие. Это Михаил Чехов, это Соломин Юрий. Очень еще много-много великих актеров, которые делали Хлестакова блистательно, гениально делали. И я смотрел Миронов Евгений, я смотрел эти спектакли, и я брал от них какие-то моменты. У Андрея Миронова я взял какие-то нюансы, у Юрия Соломина взял какие-то нюансы. И я читал Чехова, да, вот в этот период, когда мы готовились к этой роли. И в основном я сперва думал, что бы я сделал, если бы я попал в эту ситуацию. Теперь я делал, после этого подумал, образ Хлестакова сделал для себя. Какой он может быть? Какой-то манерный, какие-то манеры у него другие, какие-то взгляды другие, да? Какое-то понимание жизни другое для него. И после этого я в предлагаемых обстоятельствах, и после этого я сделал Хлестаков в предлагаемых обстоятельствах. С такими манерами, с ужимками со своими. И после этого как-то, не знаю, роль получилась или нет, но сейчас до сих пор мы играем этот спектакль. Конечно, у меня были комплексы, когда я начал работать в Саха-театре, и мне очень хотелось учиться в Москве, где-нибудь в центре, где есть много театров, где есть преподаватели, где есть музей, где есть все для того, чтобы ты стал актером, профессиональным актером. И мне это была моя мечта, и после этого я думал, почему я поступил в АГИКИ, почему я хотя бы в Владивосток не пошел в то время.
Я об этом думал. Я очень много думал. И после этого я понял то, что это так и должно быть. И я благодарен своим преподавателям, Эдварду Степановичу Купшису, мастеру моему, Наталье Павловне Лукьяновой, которая преподаватель по мастерству актера, Татьяне Сергеевне Черниговской, преподавателю по сцен-речи, Александре Гавриловне Мучиной, преподавателю по сцен-речи, которые нам дали все, что у них было возможно. И они сделали как бы из нас, ну, надеюсь, то, что профессиональных актеров, которые стали работать в других театрах. И мы до сих пор работаем в сфере культуры и служим театру до сих пор. Андрей Савич для меня это глыба. Глыба, которая это большая книга, огроменная книга, которую открываешь, с каждым разом открывается новая страница. И узнаешь очень многое от Андрея Савича. И он как бы и учишься по этой книге. И это как бы становится для меня сваей для театральной жизни. А Сергей Потапов это для меня путеводный путь. Ну как бы путь. Он мне открыл вот дорогу как бы к большим ролям. Он доверился мне. Вот огромное спасибо Сергею Потапову, который доверил главные роли своих спектаклей. И это очень... Я преклоняюсь перед этим режиссером, который своеобразный, со своим почерком, и он работает как бы по-своему с актерами. И очень нравится мне работать с этим режиссером. Я хотел стать режиссером с самого начала, по идее. Я думал, что сперва надо научиться актерскому, после этого поступить в режиссуру. В то время у нас, где-то в 2002 у нас такая тенденция была, что надо высшее образование, чтобы все поступили в высшее образование. И мы как-то не думали, что есть режиссерская группа, которая набирает. И у нас, семья моя, мои родители пенсионерами были уже. Поэтому они могли только предоставить мне вот эту здесь учебу. И братья мои старшие помогали очень сильно. И поэтому я не думал, что есть в Москве, в Москву можно поступать на режиссуру. И вот эта мечта стать режиссером уже как бы ослаблялась. И я поступил в актерское. После этого как-то все равно вот эта мечта откуда-то вылезала. И все равно я хотел стать режиссером. В глубине души как-то мечтал, грезил об этом. И после этого, я понял, что такое актерская игра, актерское существо. И после этого, уже понимая вот эту кухню театральную, уже хочется другую какую-то ступень в жизни. Наше театральное искусство якутское основано на русской психологической школе. Малый театр – это наша основа. И поэтому вот Саха-театр – это
Щепкинская школа. И поэтому мы должны, как бы, вот Саха-театр нести вот эту школу. И мы не должны его терять. И поэтому сейчас учатся ребята, которые в Щепкинской школе. И поэтому училище. И поэтому мы сами учились по системе Станиславского. Я с вами соглашусь по поводу театра Ломхо. В Саха-театре это понятно, да? Это русская театральная школа. Оно должно быть. Мы не должны его терять. Это фактически уже наше. Мы являемся носителями этой школы, поэтому мы должны до сих пор пропагандировать эту школу. А насчет Ломхо театра, да, основа должна быть щепкинская, основа должна быть не то чтобы щепкинская, а русская психологическая школа. Но мы должны из этого и уже найти свое. Есть русская психологическая школа, и есть театр представлений. И вот, как бы основываясь на русской школе, Ломхо театр должно найти как-то с театра представлений, как-то вот синтез вот этих направлений, они должны найти другой путь, мне кажется, Якутск. У нас Ломхо театр — это же театр представлений, по идее. Не то чтобы театр Ломхо, а Ломхо само. Какие-то взгляды. У нас в основном в якутской культуре театр представлений, по идее. У нас народное творчество как-то в основном. И поэтому зрителю нравится вот это. Это подсознательно какая-то работает это в комедиях. И поэтому надо найти вот этот как-то синтез какой-то, мне кажется. И мне кажется, то, что театр Ломхо находит вот этот путь потихо, это же не сразу дается. Это же с годами, как бы с эпохами приходит вот этот путь. А театры, европейские же театры строились тысячелетиями. У них сложилась вот эта своя стезя, свой путь, как должно быть, и как было, и как должно быть. И русский театр. А мы же молодое искусство, якутский театр. Студенту, режиссеру, мне не знаю пока. Я до сих пор, мне нравится все в театральном. И классика нравится, и современные постановки нравятся. Потому что мне кажется то, что вот театр в чем прекрасен и что мне нравится в театре. Кто сказал то, что так должно быть? Что, сказали то, что современных спектаклей не должно быть, сказали? Они же должны быть. Кто сказал то, что Гамлет не должен быть в чулках? Он был в чулках, может быть. Почему Гамлет должен быть? Может и негром быть. Потому что Гамлет — это же, как сказать, мировая культура. Любой народ может поставить Гамлет. И по-своему. И никто не скажет то, что так не должно быть. Почему должны быть рамки, должны быть... да, если слишком на сцене начинают выходить голыми, это же плохо, конечно. Но и там свое искусство, там и есть свои зрители для этих целей. Поэтому мне сейчас, в данный момент, интересно смотреть, следить за всеми, что же здесь сейчас, в данный момент происходит.
Shocks that flesh is there too. 'Tis a consummation devoutly to be wished. To die, to sleep, perchance to dream, aye, there's the rub. For in that sleep of death, what dreams may come. When we have shuffled off this mortal coil, must give us pause. There's the respect that makes calamity of so long life. «2020 год» — это для всего мира, мне кажется, переломный момент, который надо думать и думать, что будет дальше. Либо мы знаем, что будет дальше, либо мы не знаем, что будет дальше. Либо театры переходят на другой уровень, да, либо уже надо искать, человечеству надо искать другой уровень, мне кажется, уже переходить на другой уровень. Уже начинается 21 век. Он уже начался вот с 2020 года, мне кажется. Последнее запоминающее — это Гамлет. Это для меня, это боролся с самим собой. Это колоссальный опыт. Колоссальный. Просто невероятный опыт в моей жизни. Это запомнится на всю жизнь, мне кажется. И я благодарен судьбе, то, что я сыграл эту роль. Потому что я не думал, что я буду играть этого Гамлета. Какой из меня Гамлет думал. И при встрече с Сергеем, ну, как бы, история такая. Сергей Потапов мне написал: будешь играть Гамлет? Я сразу написал: да. Я не колебался, ничего не думал о том, что о последствиях. Я нырнул в эту ситуацию. И я выходил на сцену, готовился к этой роли как спортсмен. Я тренировался к этой роли. Я смотрел несколько, опять же, я готов
приготовлением как бы большой роли я слежу за теми людьми, которые делали эту роль. Зак Кембербич, Гамлет на английской сцене играли. Высоцкого смотрел, отрывки только смотрел. И Петров смотрел, как он играл. Козловского смотрел. И играли великие люди. Я Смоктуновского смотрел на Кенте. И у них свой Гамлет был. А наш Гамлет со своим, как бы, своеобразный. И я думаю, что мы показали Москве то, что Национальный театр может ставить наравне с Московским театром. Гамлета по-другому. И поэтому спасибо Сергею, который доверил мне вот эту большую, огроменную роль, которую, надеюсь, будем играть еще. На больших ролях это надо как бы переключаться от... Это как поток. Ты поймал поток? Как серфер. Волну поймал, и ты не должен отпускать эту волну. Если ты отпустишь эту волну, все, ты пойдешь на дно. Ты уже не сможешь как бы поймать другую волну. И это очень сложно, когда твои партнеры уже с этой волной уже идут, а ты уже потерял эту волну. И ты не можешь с ними уже наравне плыть. Партнеры — это святое. Партнер тебя спасает на сцене. Ты должен с этой волной уже нахлынуть на зрителя. И поэтому очень опасно, когда в антракте ты убираешь все, и после этого опять заново начинать вот этот наплыв, как бы опять же переносить. А если вот маленькие роли, которые не то чтобы маленькие, а просто, как бы, как сказать, роли, тогда уже можно чуть-чуть отдохнуть. Уже там другие люди начинают наплыв делать сами. Главные герои уже. Ты только заходишь в эту волну, заходишь и выходишь. И там уже другое. Если упала роль с текстом на пол, ты садишься на него. А это обязательно. Это без никаких пререканий. Это и есть. Ты должен готовить свой реквизит сам, а не кто-то другой. Ты должен сам поставить этот реквизит, ты должен все следить за этим. А если не проследил, все, роль не получится. Потому что ты
не положил свой реквизит, и ты выбиваешься. Ты должен, у меня, у других может по-другому. Я прихожу перед спектаклем за 2 часа. Либо остаюсь с утра до вечера, остаюсь в театре и там готовлюсь к роли. О мистике так таковой я еще не... мистика была. Когда я только начинал работать в театре, мы поехали на гастроли в Бурятию. И мы играли по велению Чингисхана в заброшенном театре. Ну, как бы клуб, не знаю, сталинских времен. ЛВРЗ назывался. Там локомотива, вагона, какой-то завод. И там у них была ДК, и он заброшенный был. Весь в пыли, и Андрей Савич сделал так, чтобы его как бы сделать сцену для спектакля. И там наверху лежали пласты какие-то, ну как бы крышу закрывали. И мы играли спектакль, и вдруг ветер подул. И начались вот эти барабаны, как будто кто-то барабанит, кто-то бегает на крыше. И в начале спектакля мы лежим, и такое ощущение, как будто... И как раз в начале спектакля у нас такая сцена, когда мы лежим, как мертвые, после встаем, нет, мы заходим, ставим камни, садимся и начинаем топот коней, лошадей. И так, как будто оравы. И как раз ветер задул, и начался вибрация, вот это вот, барабан какой-то. И с лошадьми, это какая-то мистика была в этом. А мистики у нас редко, но метко бывает в театре. Конечно, это моя жизнь. Вот они. Это старшему 6 лет, младшему 3 года. Мама работает. Семья для меня очень самое важное, самое главное для меня. Я знаю, конечно же, что такое театральный путь, театр. И я бы сказал своим парням, когда они будут выбирать свой путь, что надо 100 раз подумать перед тем, как стать актером, либо режиссером. 100 раз подумать. После этого выбирай свой путь. Тебе это надо или не надо? Вот на этот вопрос надо ответить сперва. И я бы не хотел, чтобы мои сыновья были, становились, либо продолжали мой путь. Многие так говорят, актеры, про своих детей. Ну да. Потому что это, хочется другое что-нибудь. Сейчас очень многое делается для того, чтобы молодежь там стремилась. Я точно не могу сказать, но, конечно же, обделенность у некоторых улусов, отдаленных улусов есть, конечно. Когда театры не идут на гастроли. Сейчас сложный период с коронавирусом, и сейчас я думаю, что через год, либо 2 после этого мы поедем на гастроли. Может быть. Это еще неизвестно. С пандемией будет. После этого сейчас уже, я же говорил, что надо по-другому уже думать. Как-то надо... сейчас время такое, что надо сперва понять, как будет жить театр. И после этого уже как-то уже дальше как мы будем жить,
как бы существовать, и вот это надо понять, мне кажется. Сейчас говорить о том, что надо молодежь к театру как бы привлекать, это сложная задача. И это как мы будем решать. Благо сейчас построены очень много кинотеатров в вузах. И благо то, что есть и интернет в вузах. И то, что мы можем отдаленно уже делать какие-то, не знаю, какие-то семинары, делать онлайн-спектакли, делать что-то через интернет, да? Сейчас период интернета, мне кажется. Уже как-то вот вокруг этого надо выходить. Да, мы фактически уже забываем, что такое сцена. Мы уже с марта месяца сидим. Для раздумий очень много времени дали. Понимание о своей профессии, оказывается, нужны ли мы. Что дальше мы будем делать? Вот эта пандемия очень дала многим на раздумье. Подумай. Сиди и думай. Вот странный период был для нас. И до сих пор проходит. И мы сейчас 5 сентября должны уже начать работу. И как мы будем работать? И зритель придет ли сейчас? Господи Боже, если кто-то заболеет из актеров, и он будет на спектакле, выйдет на спектакль, а оттуда заболеют зрители, это же тоже как-то... Как мы будем остерегаться от этого коронавируса? Либо мы забьем на этот коронавирус. Никто не знает, что будет завтра. Никто не знает. И поэтому вот это незнание завтрашнего дня очень настораживает. Очень мы боимся того, что... А завтра что будет? Мы не знаем. Вот это незнание, это самое страшное незнание. Сейчас, мне кажется, якутскому кино надо делать все, что угодно. Надо искать, надо думать, надо делать, не бояться. И я вот этот якутский феномен сравниваю с якутским феноменом литературы в начале 20 века. Вот они похожи как чем-то. Потому что литература в начале 20 века была модной. Когда начинали только делать якутскую литературу. А сейчас мы делаем якутское кино. И что-то новое. Что-то нам нравится вот это. И для зрителя это тоже интересно. И вот эти два момента пересекаются в один момент, когда литература становится фильмом, когда литература начинает помогать появлению такого феномена, как кино якутское. И надеюсь, что якутское кино, как через века, допустим, будет помогать какому-то другому феномену, который будет через 100 лет, через сколько-то лет. И поэтому сейчас уже великие, большие имена уже выходят, как Эдуард Новиков, Люба Борисова, которые уже
почти что по всему миру уже признают вот этих режиссеров. Поэтому Сергей Потапов, вот это тоже феномен якутского кино. И поэтому сейчас интересное время для якутского кино. Как они будут находить якутское кино? Что это будет? Как корейское кино, как азиатское кино, либо совсем отдельно от мирового что-нибудь саха-кино. Мы сейчас до сих пор в поисках. Поэтому надо работать и снимать интересное кино. Резюмируя интервью Романа Дорофеева, хотелось бы отметить одно важное, замеченное нашим известным актером, а сейчас уже молодым режиссером. На протяжении 20 века якутская культура осваивала различные виды искусства, профессионально осваивала. Все начиналось с литературы, затем сместилось в другие сферы, например, в музыку, в театр, затем в изобразительное искусство, графику. Затем был взлет театрального мастерства, саха-театра. И сегодня, буквально 2 десятилетия, мы имеем бурный рост, профессиональный рост кинематографа Якутии. И вот получается так, что каждая отрасль искусства была определенной эстафетной палочкой культуры и передавала свое мастерство и наработки к последующим видам. И действительно, взлет синтетических жанров, театрального, кинематографа невозможен без предварительного успеха составляющих и литературы, и музыки, и театрального искусства. И вот, являясь соединением разных жанров, кинематограф достиг в Якутии определенной высоты. Мы, конечно, надеемся, что будут новые находки, новые идеи. Якутский кинематограф именно обозначится как якутский. У него появится своя ниша, у него появятся свои идеи, своя концептуальная линия в мировом кинематографе. И самое главное, что может быть в недалеком будущем, скорее всего, а темпы развития у нас весьма ускоряются, появится новый вид искусства, видимо, тоже какой-то синтетический или субискусство какое-то, которому кинематограф передаст эту эстафетную палочку национальной культуры, и она, в свою очередь, обогатится капиталом, который будет наработан к тому времени киноиндустрии Якутии.